Check the mic and make sure it sound right, boys. Всем привет, рыбачки и рыбачки. Здорово. Здорово, ты видел, что минус 15 на улице? Видел? А говоришь, нету зимней одежды. Я ее кое-как до себя дотянул. Да? На улице минус 15, идет снег, Саня втянул меня в очередную авантюру. Полюбуйтесь, вот это вот его сообщники. И не знаю, что будет со мной, ребята, не знаю. Главное, чтобы вся лед выдержал. За бортом минус 24. Когда выезжали из города, было минус 15. Что-то мне эта затея нравится все меньше и меньше. Нифига себе, сколько тут рыбаков. Вы посмотрите, это ж сколько умалишенных-то, а? Ребята, смотрите. Озвучь, какая температура сейчас на улице? Минус 23. Я тебе такого, Александр, не прощу. А у меня в джипе 24 показывало. Но у меня тоже местами минус 24, местами минус 23. Не, странно, в Риге было минус 15. Мы когда ехали по дороге, я думал, у меня датчик заглючил. А ты говоришь, у тебя столько же Точно так показывает. же, да? Я тоже с ума сошел. Летал минус 21. Красивое солнце. Смотри, как сквозь деревья горит. Солнце красное, как помидор. Такие же у нас будут скоро рожи. Самый главный помидор, главное, чтобы у нас сегодня не замерз. Сеньор помидор. Если тебя Костян сейчас раздеть, ты сразу покраснеешь. Сразу покраснею, посинею с этим. Да? Конечно. It sound right, boy. Ну что, к бою готов? Ой, как юный пионер. Расскажите мне, Александр, вашу логику. Почему вот от той земли пришли к этой земле? Что вам на той земле? Там очень мелко, Кость. А тут? А тут поглубже. Здесь Ты по горлышко шутишь? будет? По горлышко здесь, да. Ну и хорошо. В каналах до 2,5 метров, а в озере Нет, мне чтобы метр, не выше полтора. по горлышку, потому что если я провалюсь, чтобы дышать хотя бы мог. А где у тебя горлышко? Горлышко? Какая толщина? Я же не случайно пешню взял. Добьем. Да вот они, моряки. Моряки всегда на помощь, на помощь. На выручку. На выручку, да. О, спасибо. Спасибо. Что за сухарики? Комбикормус. Рыбиус комбикормус. Ага. Леска замерзает. Ты не увидишь поклевки. Вот видишь-ка. Лодочка? Лодочка, да. Вот это хороший результат Это прям вот то, что надо. для жерлицы. Да. Ох. Ну что, Костяныч, я сейчас поймаю 2 живцов и пойду ставить свои 2 заслуженных жерлицы. Молодец. Солнышко вышло, стало потеплее чуток. Но пока рыбы нет. Саня поймал 1 плотвичку и пару пиздриков каких-то с мизинец. А я вот с блиткой и пока 0. Поставлю эту жерлицу рядом, где ловлю. Здесь просто прикормлено. Еще немножко сыпану, чтобы мелочь собралась. Ну, щучка подойдет на мелочь.
ждем. Так, ну я жерлицу зарядил. Да? Жерлицу зарядил я. Зарядил? Да. Я плитку разрядил. Чего? Ну, Не клюет? 133 подъема сделаны впустую. А, ну, это рыбалка. Блин, минус 24, да? Вот интересно, в Риге 15. Заехали сюда на возвышенность. Сработает? Ну, маленький, но пока нету ничего другого. Были у тебя прецеденты с окуньком? А, ты в таком плане? Да. Типа окунь не живец, что ли? Нет, ну да. Не, окунь шикарный живец. Шикарный. Бойкий? Да. Щука любит окуня. Замерзло у тебя все Да. на морде лица. Таня, тут земля уже Да, а вот здесь мы и будем ловить. в земле. Ну, Кротов? это самое. Ты как знаешь, этот мальчонка толстый и окушка несет в аквариуме. Толстый мальчонка. Да. Вот. Смотри, Костян, здесь зато можно будет костерок пожечь и мясо пожарить. Да. Правильно? Да. Ну вот. Мясо у меня до хера, Саня. Ну отлично. 140 килограмм. А, ну ничего, подвыплывем сегодня. Разная техника у двух спортсменов. У одного техника дюб-дюб-дюб, а у второго дюб-дюб. Посмотрим, какая техника является более верной. Ну, на травку легла. Так и есть с этой зимней рыбалкой. То густо, то пусто. Пришли под самый бережок. Однажды я был в этом месте. Хорошо брала плотва, красноперка. Но сейчас вообще нифига. Пойду посмотрю. Тот канальчик, он до сюда идет или не идет, на котором мы сначала сидели. Ну, вот тропиночка. Ага. Канальчик до сюда идет. Это хорошо. Это очень хорошо. Можно будет здесь расположиться и закормиться и уже провести весь день. Костерок забасываем сейчас. Мяска пожарим на решеточке. Красота. Игорь сейчас придет. У него, видно, там тоже нифига не берет. Вот он идет сюда. Ух ты, ничего себе! Янка. Вот это окунь. Вот это красавчик. Молодец. Слушай, возьми его ближе к рукам, для масштаба, чтобы видно было размер. Вот это красавец. Молодец. На что, на серебряную, да? На серебряную, самую маленькую, что у меня есть. А я сегодня на такую ловил, и нифига. Место не то было? Ну да, я там ловил. Ну молодец, поздравляю. Смотри, с икрой. Да. И нажравшись, видишь еще? Ага. Ну что, Константин, Пока тихо. пока глухоманюс? Пока да. Ничего. Хорошо, что Янчик поймал этого окуня. Дал нам надежду. Ага. Надежду. Константиновну. Чу, Яновну. А, ну да.
Знаешь, что это может значить, Янчик? Да. Что мы нашли место, где много малька. Смотри, вторая лунка. Да. Вторая лунка и вторая плоточка шнеком выбуривается. Значит, здесь может окунь быть. Да. Наверное, где-то. Потому что, ну смотри, 2 лунки подряд мальки. Интересно, что-то Игорь поймал, надо пойти посмотреть. Костя орал на все озеро. О, смотри, этот битый выдра его или кто? Я за бок его цепанул. Ну покажи, что за блитка у тебя. А, тоже маленькая капелька серебристая. Какие красавцы. Пузатый кабан. Вот такой вот. На Костяна похож чем-то, смотрите. Вот если так, то как Костян почти. Ну вот, ребят, вроде какая-никакая активность. Пойду я за своей жерлицей, которую я оставил там в канале. Ага, ребята, что-то есть. Или трава. Не пойму. Или палка. Вот такую корягу я вытащил. Блин, пришлось, всю руку намочил. Как рукав не закатывал, но надо будет как-то сохнуть. Мороз-то адский. Пойду переставлю ее. Хорошо, что плоточка жива. Все в порядке с ней. Саня, у тебя еще терпение осталось? Да. Еще терпишь? Еще надеешься на что-то? Ну а что, поклевывать же вон. У Игоря, у Янчика. А у меня не было ни одной поклевки еще. У Игоря щучка маленькая. Янчик, как ты? Нет желания все бросить? Все бросить и уехать жить в Норвегию? В Испанию? Иногда появляется. В Испанию нет. В Норвегию все-таки, да? Да, или в Лапландию. Там еще холоднее. Да, где-то так. В Аляску. В Аляску? Хорошее дело. Саня? Когда будет следующая поклевка? Сейчас, смотри. Какой яркий день сегодня. День вообще замечательный. Небо синее. Синейший. Носы красные. Небо синейшее. Короче, поручик Ржевский с Наташей Ростовой танцует. И Наташа такая говорит: поручик, а вы не хотели бы относиться к людям так, как они бы к вам должны относиться? Он такой: че это мне, у всех сосать? Вот мы ловим. День солнечный, ясный. А на лова у нас только у Янчика. Один хороший окунь, а остальное все ерунда. Как говорится, ловлю я битый час на блитку, а получаю 0 в калитку. Сяныч, давай за бревнышком и костерок. Сейчас сопли утру. Без соплей-то удобнее идти. Ну а то да. они тормозят. Ну да. Вот. А Игорь с Янчиком пошли вот туда, за тот тростник. Местные подсказали им, что окуня надо искать там. Ну, а пока они ищут окуня. Мы ищем бревнушки. О, Костян, смотри, какие сушнички.
А ты туда снашивай. Хорошо. Александр, ну как там в дебрях? Дебрях? В дебрях. Дебрях бобровые хаты. Серьезно? Бобровые хаты? Крутяк. А бобра видел? Не, ну что, хватит нам? Хватит, конечно. У нас всего 1,5 килограмма мяса. Тем более оно нежное, замаринованное. Мы не ищем легких путей. И решили пожарить мясо на веточках. Они же палочки. Они же деревянные шампуры. Александр аккуратненько под самый корешок вырезает рогатульки. Какого дерева будут у нас сегодня? Корешок. Налил бы кто-нибудь Полтишок. Какого дерева будут у нас сегодня рогатульки? Черемуха. Черемуха. Ну-ка, дай занюхать. Черемуха. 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 Не цвести тебе более. Не цвести тебе более, черемуха. Шикарно. Вот тут так тун-тун-тун-тун натыкали, да? Чистокол. Чистокол из мяса. Ребят, смотрите, лайфхак. Мы ВДшку с собой взяли для того, чтобы, ну типа, в ютубе увидели, что клюет, если ВДшкой побрызгать. И разжигать отлично. ВДшечкой. Да, если примерзнешь к удочке, тоже можно побрызгать. Что, притомился мужичок? Да, что? Он говорит, щука около 4 лучше всего берет, да? Выйдет на жор, ну, на ужин. А, в районе 4. 4. Ну так и есть. Я это замечал много раз уже. Сумерки. Ну, правильно. Хлабы. Вот, сейчас перекусим. Поймаем, попробуем еще живца, ну, чтобы к 3:30 поставить еще жерлицы. Ну и готовиться к выходу щуки. А пока мяско пожарим. Вкусненько. Поедим с чесночком. Какой запах, Кость, вкусненький. Офигеть, на морозе. Там чеснок, розмарин, тимьян, оливковое масло Да, Virgin хорошее. да, я чувствую, блин. О, Костян, слушай, если не съедим, надо будет. Очень круто. Запах божественный. Ты похож на эскимоса в этой Аляске. Ух, капает. Смотри. Какое сочное. Кость. Смотри, как капает. Не чавкой. Нормально? Прожарилась? Абсолютно. В серединке? Тоже? Смотри, какой сок. Офигеть. Обалдеть. Ну что? До сих пор есть не хочешь, да? Нет еще. Нет еще? Не.
Ну ладно, тогда добью тебя. Ну. Давай. Какой срочно. Работочка. Флажок вон улетел. А тут как-то не доразмотало до конца. Оторвало. Не заметили мы, когда сработали, потому что флажок вон в сторону улетел. Поэтому не было видно, как горел. Но сейчас будем проверять, что там. Ага. Что-то есть. Ух ты! Щуренок. Отпускать надо, да? Конечно, да. Ну какой темненький, да? Смотри, какой красавец. Красавчик. Черный, Да. да? Щуреночек, смотри. На плотвичку позарился. Ага. Ну и у него, конечно, ротень, блин. Ротень, да. То, что надо. Офигеть, в такую ротень, блин, кулак засунуть можно. Ну ты не доктор. Ты какой-то коновал, Александр. Пишнёешь. Бульк. Опа, пошла. Все, нету. Ну, обрыбился Александр, обрыбился. Ребята, еще не все потеряно. Еще только 3 часа. Ажор щуки запланирован на 4. Вот на такую сверх маленькую блитку удалось взять кушка. Вот какая блитка, смотрите. Сверх маленькая. Эту блитку подарил мне один товарищ Гена, ныне покойный. Он самодельная. Пойдем заряжать жерлицу. Жерлицы, ребят, я ставлю 30 сантиметров от дна, чтобы живец плавал. Это наилучший вариант. Ну, по крайней мере, из моего опыта. Ждем. Время у нас 15:09. Соответственно, сейчас должно начаться самое время. Там жерлица тоже заряжена. Там 2 заряжены у Яниса жерлицы. В принципе, можем поставить еще 4 по правилам местного водоема. Но надо надыбать живцов тогда еще. Продолжаем приключения. Там Игорь сейчас замутил костер побольше. Янчик принесет решетку. Будут они мясо жарить. Они замерзли там ходить. Мы-то с Костяном тут у костра сидели. Мороз лютует. Лунка сразу замерзает. Я же говорил, к 4 будет брать. О, мотает. Нифига себе. Нифига себе мотает. Нифига себе. Вот это да. Вот это размоточка. У меня сейчас леска кончится на катушечке уже. Леска кончилась на этой. Надо подсекать придется. Трясет всю. Ух ты! Вот это да! Вот это да! Да! Какой акушарик. Желтобрюхий. Бляха, надо было, А там еще тот живой, надо его спасать надо быстрее. маленьких малечков было ставить. Видишь? Не, так это не маленький, серьезный акушерик. Я понимаю, но надо покажи, маленьких что у него за мальков, татус. это выдать. Хвостик окуня. Офигеть. Я Красавчик. говорю, что он делает? Слушай, а ведет окунь себя на жерлицу не так, как этот самый, не так, как щука. Пока у ребят загораются флажки, они тут начали бегать. Уже второй загорелся. На первом был окунь. Ну, увидели его.
На втором не знаю, что еще. Я тут поставлен на кухню, как самый медленный. Вот. Ну, у меня тут вот миско жарится. Немножко еще постоит, и можно будет звать. Как раз и клев пройдет, и солнце сядет. Вот и будет все к завершению, к финалу. Все будет приближаться. Вот кто-то уже идет. Ребята, у Янчика сработка. Загар или как там, флажок сработал, выстрелил. Идем проверять. Не крутит. Не крутит. Будешь подсекать? А? Давай. Да? Ну, может, окушок сдернул? Ну как? Не томите. Мне кажется, пора заканчивать и с мясом, и Да, я тоже думаю, хватит уже с томить. рыбалкой. Нет, с не рыбалкой мясо, еще рано, видишь? Еще нет? Видишь, отблески закатного Игорь? солнца пока еще. Берите. Ну бери, не стесняйся. Вот, молодец, и серединка. Слушай, Молодец. Прожарилась? очень сочная. Хорошо. Как, кстати, хорошо. Вот день не заканчивается, но чудесно. Ну, еще не заканчивается, еще у нас часик есть, посмотри. Солнце еще высоко. Вон солнце сквозь деревья лупит. Это уж под утро. Сань, ты что там? Иду. Давай иди. Не ходи. Красота. Снежок идет, да? Ага, Мороз усиливается. усиливается. Мотать надо, Саня, мотать! Куда мотать-то, Костян? Время детское еще. Так солнце сядет, совсем будет. Дубово Холодно. будет. Ну, Дубово. так что Будет и- как утром 20-очка. Вы рыбачите, а я потихонечку. Но ты можешь топать помаленьку, да? Да? Все равно меня обгоните 3 раза. Ну, 1,5. Да. Ну? Да. Ну, красота сегодня, денек был. Мороза надышались, прямо до самых кишок продышались. Ага. И усы обледенели, и бороды обледенели Да, особенно у Янчика. Но по нескольку раз. трудовая очень была рыбалка, но есть хорошие рыбки, хорошие окушки. Щучки мелкие, конечно. Но, блин, вся рыба добыта с таким трудом. Столько насверлено, столько обхожено, но это же рыбалка, Это весело. ребята. Ага, это весело, ребята. Пожрать мясо на природе. Костян, нам идти вот на тот берег, 1,5 километра. поэтому Костяныч будет выдвигаться Я уже пойду. гномьими шагами. А мы еще подождем немножко. Может быть, что-то еще сработает. Солнышко еще полчасика до заката. Поэтому мы еще немножко подождем. А с Костяном прощайтесь. С вами попрощаемся позже. Ну, Костяна Wi-Fi с собой, чтобы не заблудиться, чтобы GPS, чтобы этот мобильная связь у него чтобы Ну была. что тут бегали-то по озеру? Ну, Вы Wi-Fi думаете, рыбу? Wi-Fi искали. Ладно, давай, Костяныч. Давай, пока. Остановилась? Не, крутит. Но это больше на щуку похоже, да? Какая рабочая лунка, ребят. Видите, солнце уже закатывается.
Тянет, тянет, тянет. Ух ты. Как бойко. Не, Янис, это не щука, это окунь. Скорее всего, потому что щука уже должна была тормознуться. Тормознулась. Ага, опять пошло. Не, нормально. Ух ты! Ух ты! Блин, стой! Подожди, Игорь, не суй пока крюк. Завела куда-то. Блин! Не заглотила. Вырвал из пасти. Пусти опять, быстренько. Вырвал из пасти. Не дал заглотить. Пусти еще. Ну это щука была. Да. Или, слушай, большой окунь. Не знаю. Скорее всего. Большой, наверное, окунь. Надо было ждать. Не видно, чтобы... Зубов больших нету. Блин, выдрал из пасти. Интересно, кто был. Сначала вообще тянуться не хотела. Такая нагрузка была. Потом вроде начала подаваться, как будто навстречу пошла. Потом опять нагрузка и раз, рот и открыла. Ну, лунка рабочая, да, Янчик? Офигеть. Закругляемся. Янчик пошел свои жерлицы снимать. Иду. И вдруг смотрю. Опа. Солнце, а сверху как будто луч. Или вернее снизу от солнца вверх луч. Красота. Посмотрел и дальше пошел. Усталые, но довольные, наломав рыбы. Спасибо всем, кто был с нами в этот мороз. Всем пока. Ну и что вы себе думаете? Отлично. Как денечек провели? Шикарно. Шикарно. Хорошо? Да. Виктор Константин. А Янис, а вам как? Тоже хорошо? Молодцы. Особенно адреналиновая была последняя сработка. Ну, я сижу, пинь. И мотает. Чего я, блин, не подождал дольше? Буду теперь думать все время про это. Поздно? Лучше подождать дольше. Да там у тебя и так было право завела. Ладно, спасибо всем за рыбалку. Давай, Костяныч. Спасибо. Давай, пока. Пока. Саня попросил меня показать, как я мариную мясо. Очень просто. Это филе свиное, которое вот такими кусочками продается, маленькими. Я его порезал. Тут у меня розмарин и тимьян, чеснок, соль и оливковое масло хорошего отжима. Бёрджин. Девственного отжима. Я использую очень удобные пакетики с двойным зипом. Вот сейчас берем, просто складываем туда мясо. Вот так вот, не разбирая. Теперь берем пригоршню соли, сыпем туда. Еще чуть-чуть. Саня любит соленое. Теперь берем туда несколько веточек розмарина, тимьяна. Да что я тут выбираю? Вот так вот все покидали просто. Вот так чеснок взяли туда. Хаба! Вот так вот взяли туда. Хаба! Потом взяли оливковое масло, которое получше, подороже. Так хабах туда. Почему я использую эти пакетики? Да потому что из них ничего не выливается. Берем вот так вот, закрываем. Потом очень хорошо все вот так перемешиваем. Потом оставляем. Воздух надо выпустить, чтобы меньше места занимало. Все. И оставляем мариноваться прямо на столе.
Здорово всем, господа рыбаки, а также любители зимнего вида спорта 2014 года, Я уже привычный. такие как Костян. Зимняя казнь. Зимняя казнь 2. Раннее утро. Мороз сегодня не сильный, пока 8 градусов. Днем обещают даже 7. Днем обещают еще меньше. Я, Костян, Игорь и Янчик направляемся вот сюда. На крупного окуня. Ловить мы будем его на жерлице. Специально оснастив их тонкими маленькими тройниками, тонкими вольфрамовыми поводками и тонкими маленькими окушками. Смотрите, смотрите, Костян мясо взял, пожарим сегодня. Ты мясо взял, Костян? Мясо взял? Мясо. Ну что, ребятки, заряжаем мотылявичуса. Сегодня мы для живцов, чтобы в мороз не замерзал ледок в ведре, взяли вот такой советский термос. Вот. Металлический. Металлический, алюминиевый или даже с нержавейки, чтобы живцы наши сохранялись в хорошем состоянии. Теперь осталось наловить. Ах ты, блин, мотыля одел как лопух, смотри. Только в лунку закинул. А тут же мормышечку вот такую микроскопическую берем. Для того, чтобы поскорее добраться до заветного окушка. Нам сегодня, для нас сегодня идеальным живцом. Да ёпцик-мопцик, Костян, что у меня сегодня с руками? Давай попробуем живца поймать. Вот это нам надо. Нам надо В прошлый 16 раз штук. 8 нам надо. 8 это для первого круга. Для первого круга надо, да. А у нас может быть 2 круга. У нас на каждого человека можно 2 жерлицы ставить. Значит, у нас есть столько жерлиц? Есть. Вот. В прошлый раз с живцом была дикая проблема. Вот всех живцов, которых мы поймали, все они сработали. Было больше живцов, поймали больше рыбы. Да. Вот проблема с живцом, смотри. А ты прикормил? Нет. А почему? Ну, прикормка так быстро не работает. Я надеюсь на окушка. Мы же сегодня на окуня. И нас лучший живец будет, это небольшонький окушок. Прикармливать все-таки надо. Если нет окушка, пусть будет маленький плотвичек, лещичек, ленек. Ну, в общем, дергаем, пробуем, мучаемся. Вкусно тебе, Александр? А? Вкусно тебе, Александр? Очень. С чем у тебя бутики сегодня? С ветчиной, О, с огурчиком. огурцом и плавленным сыром, Ух ты. который с Классняк. грибами. Офигеть. Целый обед. Полный набор микроэлементов. Уже не целый, половина. Ну, приятного аппетита. Спасибо. Наверное, надо идти на второе место. Конечно. Это место и в прошлый раз не сыграло. В прошлый раз мы хотя бы поймали здесь пару живцов. Пару пиздриков поймали, да. А у ребят вон они на канале сидят, тоже ничего. Пошли в углы. Искать надо рыбу. Ну чё? Тишина. Тишина? Тишина тишайшая. Не удалось нам поймать живца. Не удалось. Ну, пойдем на второй берег. Там-то по-любому будет клевать. Вот туда идем. Далеко, далеко. Дойдем до конца канала, потом проберемся через тростник к электробуру Яниса. Он его забрал. Поэтому нам здесь ближе к тростнику не пробуриться. Зимняя казнь 2 продолжается. Прошли где-то метров 750. Здесь, где клевало в прошлый раз, тоже не клюет. Пойду в тростник пробовать. Живца надо как-то надыбать. В прошлый раз в этой лунке клевали супер маленькие окушки.
Может быть, в этот раз будет то же самое. Попробуем. Нашел я мальков, ребята. Пусть такие маленькие, но на окуня то, что надо. Я тебе помогу. Ну, я нашел рецепт. Я рецепт нашел. Ну? Микромормышка, разумеется. Да. И вот такие вот окушки. Вон, на живца. На окуня самое то. Ну, куда? Куда кидать? Ну, давай. Куда? Ну, кидай сюда. Но ты на эту мормышку не поймаешь здесь. Осторожно демонстрируются сцены табакокурения. О. Вот он. Красавчик. Полосатый разбойник. Закладка окуня. Вот смотри, Кость, да, единственная лунка. Рабочая. Я же говорю, ты прям крышу детского сада просверлил. Жду воспитательницу. Нянечку, да? Еще хорошо бы физрука и директора школы подтянуть. Эх ты, неудачка. Чего, Костян? Терпение. Терпение. Был мотыль неправильный. С правильного делаем. На нем написано, что он с триколором правильный, да? Без Нет, триколора неправильный. Я знаешь, как их отличаю? Или как? Засовываешь в банку. Это палец. Если облизывает палец, это правильный. Окунь не любят эти малые, чтобы морду облизывали. Окунь бывает. Ох, смотри. Вот он, красавчик. Летит. Ну вот. Оп. Ты будешь, Александр? Костя кормит нас бутиками. С чем? Да хрен его знает, это сюрприз. Они там есть с салом, с колбасой и с мясом. Ой, Что это? с колбасой не ешь. Поменяйтесь. Конечно, Сашка все сожрет. Не С сало? мясом. Ладно. А у тебя с чем? Он уже знает, какая форма с мясом. Нет, вот. Хочешь? На, я с колбасой съем. Благодарю. От всей души. Доктор Попов. Докторскую ест. У вас просто с мясом, но у меня с Сал. мясом и маслом. Ну-ну. В общем, Костян, смотри. Вот на этого живца Да, я поймаю живца, а потом... побольше. Да, побольше. Ну, попробуем. Делайте ставки. Получится ли у Александра поймать живца на живца? Поводочек. Тончайший вольфрамчик. Ага. Давай быстрее, пускай, пока он не сдох. Он нам нужен живым. Это Янчик, охотник с ледяной бородой и усами. Ходит. Тоже ищет. Ну, а Сашка-то нашел. Сашка, О, пошел как. О, пошел. Дядь, как бы сейчас жерлицу не сдернул. Все, стоит. Стоит. давай вторую, что ты? Сейчас. Что ты делаешь, Саня, сейчас? Рассказывай. Отпускаю на дно грузик. Так. Глубину меряешь? Да, вот сейчас на дне. Здесь надо 6 оборотов делать, потому что здесь трава. Так. От дна, значит, 6 оборотов, да? Угу. Так глубина-то совсем маленькая. Хватает. Вот с головы И всё. ведь его берет. Да, вот он его берет, видишь, вот так вот. С головы его хватит. Бам.
У меня даже, видишь, специально удобно колючки складываются в эту сторону. Раз, а обратно ась, колючками. Сначала зацепился, А потом, значит, так сказать, это самое. и крючочек. Ход пошел. Эх, Сашка, а? Вот Сашка, да. Ну так, 2 зарядил. Неплохая зарядка. Отлично. Сейчас еще 2 за Костю можно поставить. Костя их поставит сейчас. Я сейчас их поставлю По красоте. на место всех этих окунев. Ну все, ребят, загрузили мы 4 бойцовых окуня. Мясу захотел съесть? Еще пока нет, но думаю, дрова не помешают нам. Нет. Не помешают. Ну если только ты их под ноги кинешь и упадешь на них сверху. Плохой план. Блин, ветрюга налетел незаметно. У Игоря с жерлица типа сработала, а у меня вон перевернуло ее. О. Не было ветра. Откуда взялся? Погода меняется, ребят. Очень. Истинный следопыт. Что можешь рассказать о следах, которые у нас здесь в лесу присутствуют? Вот смотри. Да. След человека. А это я пысой натыкал. Да? С вами снова Сергей Муравьедов. Пойдемте, я покажу вам, где живет рак. Смотрите, друзья, здесь, в этой норке, скорее всего, живет рак. Пойдемте посмотрим, действительно ли это так. К сожалению, рака целиком не видно, но видно его клешню. Посмотрите, как она играет на снегу. Вот смотрите, ребята, Янис тащит бревно. Сейчас мы будем ловить этого рака. Если вы хотите, друзья, чтобы кто-то засунул бревно в трубу, вам нужно сказать ему о том, что в трубе сидит Янчик. слонёк. Разводняк по-латгальски. Костян, что это такое? Как ты думаешь? Это весна. А, Это весеннее цветение бород. цветение бород. Весеннее цветение бород. Бородоцвет весенний. Предвесенний бородоцвет. Цветобород. Он самый. Это топора нет, очень удобно колоть дрова. Это уже рычаг маленький. Ух ты, какой! Красава! Окушок. Смотри какой. Все-таки сработало. Правильно, ты смотри, как осторожно ты его... Осторожненько, да? Пиявок нет? Нет, Как ты его... Обещал же ты взять обещал. большого окуня на маленького окуня? Ну на сколько в живца нем ставим? грамм? Грамм 150. Да, отличный окунь. Здоровый, вот моя нога. Вот твоя нога. Ну, у тебя же нога маленькая, 46-го размера. Да. Не зря Костяныча этих школьников наловил. Детский садовцев? Ага. Ну. Наконец-то ты поймал физрука. Да, точно. Фигушки. Этот каша из топора, бывает уха из шнека. Все, шашлык из шнека. Шашлык. Нет, не уха. Уха, да? Уха в кастрюле варится, в Потом котле. будешь спрашивать, ты что, уху ел? Нет, шнек. Шнек, говорит, ел.
Ну, Пакеш. Ага. Окушки. Пузатые, слушай. Крупняк, да. Давай, я тебя... Ничего, да. Желтобрюхи Хороший. такие, да? Как оно? Не сырое? Отлично. О. Я самый горелый. Костян, почему так происходит? Чем больше мороз, тем вкуснее мясо. Ага. Вот загадка. Парадокс. Это что, кумой, да? А чем сильнее жара, тем лучше, чем вкуснее арбуз, да? Да. Ты куркуму добавлял? Нет. Деру. Розмарин, тимьян, оливковое масло, чеснок, да, Кость? Да, но немножко зиры попалось, которая вместе с солью была перемешана. Да, Лесна вот такая. да. И плотка на блесну, да? Да. Раз. Поклевка такая, То есть конкретная. 3 раза ты сделал. Раз, раз, Да. раз. Вот этот, конкретная поклевка. Похоже, щучка. Ага, Вот, раз, дно, тух. ага. Уже думаю, Тух. 4 раза. может надо гафту вытаскивать. Ага, Тут раз, сход. ага. Пошел на другую лунку, походил. Нету ничего. Вернулся обратно на это, хоп. Тунк, поклевка. Раз. И плотвичка. Ну да. Четко в рот. На такую блитку. Прикинь. И плотвичка-то маленькая. Дернет у тебя этот флажок. Что? На озере только мы и остались. Через полчаса заход солнца. Через полчаса. Ну, наверное, заход уже был, но еще не темно. Игорь поймал плоточку, поставили ее сейчас. Вон, видите, лесочка работает, плоточка работает. Надеемся, может быть, на закате сработает что-то у нас. Сколько Надеемся. у нас стоит жирность? Раз, два. У нас стоит 6 жерлиц на окуня и 1 на щуку. Вот это. Слышь, такой. Ну вставай. Не клюнул. Встал. Давайте эти гусарские шуточки. Бережем. Ой, загораю я. Стрима. Витамин D получаешь, да? Витамин СНЕ. Да? СНЕ. Ю. Красота. А ветер успокоил. Ветер успокоился. Гладь, тишь. Помаши рукой нашим зрителям. А какой, левый или А правый? это все равно. Отлично. Отлично. А сейчас нет, ты не машешь рукой. Сейчас ты вызываешь о помощи уже. А так. Так Зарядка. гимнастику делаешь. Присуху качаешь. Межбедерные мышцы. Вот косые мышцы живота. Конечно, а косеют они от такого хозяина, эти мышцы живота. Косые. Косые мышцы живота. Качаю я, лежа на льду. На льду лежа. А ты сказала мне, что я тебя на льду найду. Прекрасная песня. А вот руками вы Я что? могу тебе слова записать. А руками это вы что делали? На гитаре играл. А, это вы на гитаре играли. А, А на балалайке можете? да. Ну-ка. Тогда надо вот так вот сесть, как бы. А, вот так. На.
Эц, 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 эц. Ой, Вы, Александр, умеете клоунить. вот когда рыба не клюет, остается лишь уповать на клоунство. Пустая. О, есть. Ух ты, блин. Ах ты, блин, ё-моё. Все. Блин, здоровый окунь реально был. Блин, не дал, наверное, заглотить. Ну реально здоровый. Вот этот реально вот так вот колбасил. Дергал, да? А. Check the mic and make sure it sound right, boys. Ну, сколько я надербанил сегодня рыбы. Ну что, завершилась очередная наша рыбалка. Много мы опять не поймали. Зато я чувствую себя все лучше и лучше с каждой зимней казнью. Да? Ну, Да, отлично. как-то уже бодро себя Подпривык, да? подпривык, да. Ну, а вы замахались, не замахались как-то, Янчик? Нормально? Нормалёво. Отлично. Мне было сегодня так классно, когда ты вот этого окуня такой достал, я снимал в это время. Прям вот побольше бы таких Да. моментов. Ну будет, поедем на мою днюху, Костян, в марте, да? Ну, да? Все, давайте, пацаны, Чао. пока. Да. Я бабочка. It sound right, boy.